Уважаемый господин президент, дорогие друзья, прежде всего хочу поблагодарить вас за то, что вы приняли наше приглашение и приехали в Москву. Дорогой друг, мне очень приятно, что наши контакты носят регулярный характер и подчеркивают особый характер наших отношений. Мы подписали недавно декларацию о этом особом характере, и действительно он наполняется конкретным содержанием. Этот стратегический характер проявляется прежде всего, конечно, в экономической сфере. В прошлом году товарооборот вырос у нас на 12,5%. В начале этого года, к сожалению, произошла некоторая корректировка, но у нас активно работает межправкомиссия. Надеюсь, что ваш визит тоже послужит тому, что мы найдем необходимые решения, чтобы ситуация у нас оставалась стабильной и демонстрировала рост по результатам этого года. И наши коллеги с обеих сторон, и мы с вами неоднократно обращали внимание на наиболее перспективные направления взаимодействия. Это энергетика, космос, это сельское хозяйство, промышленная кооперация и фармацевтика. Большое значение придаем развитию гуманитарных связей, в том числе в сфере культуры и образования. И, конечно, наше Министерство иностранных дел работает интенсивно, в тесном контакте друг с другом на всех международных площадках. Индонезия стала полноправным членом БРИКС, и это тоже еще одна возможность сотрудничества, так же, как и между Индонезией и Евразийским экономическим союзом. Дорогой друг, мы очень рады вас видеть. Добро пожаловать в Россию. Terima kasih Yang Mulia Presiden Putin. Saya yang terima kasih karena saya diterima dengan permintaan yang begitu singkat, tapi di tengah kesibukan Yang Mulia bisa terima saya. Saya sangat terima kasih. Sejak terakhir jumpa, mungkin baru berapa bulan, tapi saya sudah jumpa dengan banyak delegasi dari Rusia di Jakarta dan juga di Moskow. Baru saja saya ketemu beberapa pejabat dari Rusia dan beberapa perusahaan dari Rusia. Saya sangat berterima kasih karena pembicaranya sangat produktif. Maksud dan tujuan saya hari ini datang, intinya adalah untuk mengucapkan terima kasih kepada Presiden Putin, pemerintah Rusia, atas dukungan Rusia kepada Indonesia. Pertama, kami diterima begitu cepat di BRICS. Selanjutnya, dalam beberapa hal yang sangat penting bagi Indonesia, Presiden Putin mendukung dan memberi dukungan kepada keperluan-keperluan Indonesia. Hampir semua bidang yang kita sepakati beberapa bulan yang lalu mengalami kemajuan yang pesat. Ada satu dua yang perlu kita percepat, saya akan segera menangani sendiri. Terutama antara hubungan moneter di antara kedua pihak, saya akan mengawasi sendiri. Kemudian Yang Mulia, saya juga datang untuk konsultasi karena situasi geopolitik dunia mengalami perkembangan dan perubahan yang sangat cepat. Kami memandang bahwa Rusia telah berperan sangat positif dalam menghadapi kondisi geopolitik yang penuh ketidakpastian ini. Karena itu kami merasa sangat perlu untuk konsultasi bagaimana kita hadapi situasi ke depan, dan terutama kalau bisa kita terus mempererat kerjasama terutama di bidang ekonomi dan energi. Sekali lagi saya terima kasih diterima dalam waktu yang begitu singkat. Juga saya ucapkan selamat bahwa baru saja
Yang Mulia dan seluruh bangsa Rusia menghormati hari penting, hari Paskah. Juga saya tahu bahwa beberapa hari yang lalu, kalau tidak salah baru kemarin ya, 12 April kemarin, hari kosmonot bagi Rusia. Itu juga sangat besar pengaruh di dunia. Banyak orang Indonesia anaknya diberi nama Gagarin, diberi nama Yuri, banyak. Благодарю вас, уважаемый господин президент. Мне кажется, что ваш визит очень востребован и в сфере событий, которые в мире происходят, и с точки зрения укрепления и интенсификации наших двухсторонних связей. Еще раз спасибо большое за то, что вы сегодня здесь, в Москве. И особенно приятно слышать поздравления со Святой Пасхой от главы государства с самым большим мусульманским населением в мире. У нас многоконфессиональная страна, и мы вместе с нашими братьями и сестрами из других конфессий, в том числе с мусульманами, всегда отмечаем и их праздники.